мне не все равно. Мне не все равно, сколько народу проводить меня придет в последний путь. Хотя вроде был всегда свободен от желания признания заслуг. И я не хочу, чтоб поминали не злым тихим словом под конец. Лучше пусть кричат и проклинают, а другие восторгаются в ответ. Символом хочу неравнодушья стать в воспоминаниях людей. В жизни проклинали мою душу, пусть и дальше не дают покоя ей. И еще хочу, чтоб на поминках слушали мой блюз и рок-н-ролл. Не поминки будут пусть, а вечеринка. Лучше пусть звучит там мой Лес Пол. Понимаю, заслужить такое нелегко, но надо заслужить. Чтоб хвалили, осуждали за былое, но не забывали твою жизнь. А еще трудней аплодисменты заслужить, чтобы несли под них деревянные твои апартаменты, что заслужишь ты в делах своих земных. И поэтому, пока есть силы, буду сочинять я рок-н-ролл, чтобы на поминках моих было и что спеть, и чем порадовать танцпол. Существенном и важном, существенном и важном, позабыв о суете, доктор Волощук СД, с вами говорит стихами, существенном и важном, доктор Волощук СД.